Привет, дорогие друзья! Ну что, вы готовы? Очередная движуха воркаут команды, и я об этом сегодня вам расскажу. Вот я уже и приехал, и я начну вам рассказывать, как у нас проходят именно движухи. Я сейчас немного поспал, у меня все отлично. Я перекусил, кстати, курицу с овощами. Считаю, что энергия у меня есть. Кстати, после очередной вчерашней тренировки болят все мышцы. Ох, давно я этой боли не испытывал, но тем не менее, это самая кайфовая боль. А сейчас мы ждем команду воркаут. Небольшой обзор по площадке, куда я приехал. Вот такая площадка. Бабушки довольны. Пообщался с большими ребятами, которые уходят сейчас. Уже сейчас уходят от нас. Но они самое главное сделали. Так что осталось дело за малым. Вот такая спортивная и детская игровая площадки разных возрастов. Так что аппаратура стоит маленько не там, где надо. Но посмотрим, попробуем продавить и сделать что-нибудь интересное, потому что наша воркаут-площадка находится за моей спиной. Здесь игровая, здесь футбольная. Поэтому готовьтесь, и мы снова покажем порцию очередного воркаута. Вот и подтягиваются пацаны. Я думаю, все вы его знаете. Это Антон Потапов. Он вечно опаздывает, но все-таки можно сказать, что он хороший парень. Так что... А вот с нами еще и Андрей. Андрей Ростовщиков. Всегда веселый, всегда на позитиве. Очень классный, движковый парень. Всегда ему рады видеть. И он зажег эту тему сегодня. А это Леха. Ну что я о нем могу сказать? Парень, перспективы, развитие. Есть чему учиться и есть куда стремиться. Классный чувак, очень сильный атлет. А это Ксюша Морозова. Одна из самых сильнейших, наверное, девочек, которые, в принципе, встречаются на пути у парней, которые лежат на диване и ничего не умеют. И все это команда Street Workout. А у нас продолжается мероприятие. Очень много людей в Заречном. На Газовиков 23/25 построили, как я уже говорил, такой комплекс, где очень много людей. Знаете, ради чего стоит жить? Да только вот поэтому. Вот они, наши дети, наше будущее, наше подрастающее поколение, ради которого все это делается. Gangsta, die like a gangsta for acting. Cause you get hit and homicide, be asking what happened. Oh no, look who prepping with the foe. 20 inch rim sitting on low, bro. East side, west side, niggas know. Yo, I'm low, go. Even my mama saying something really wrong with my brain. Niggas don't rob me, they throw them down and down for a chain. We get it poppin' in the hood, motherfucker was good, I'm waiting on niggas to act like they don't know how to act. I had to sip it to my jack, I blow him off the mat with the Mac, thinking it's all rap. To that ass we clap, and Doc say it's a rap, nigga. If I can't do it, homie, it can't be done. I'ma let the champagne bottle pop, I'ma take it to the top. Show, I'ma make it hot, baby.
baby. I ain't been out to teach lessons to slow learners. Go ahead, act up, get smacked in the head with the burner. I don't fight fair, I'm dirty, dirty. I'm from Southside Jamaica, Queens, nigga, you heard me. Yeah. When the street lights come on, niggas blasting nines. Uh-huh. Get locked up to read books to pass the time. Woo. And the game is ups and downs, so I stay on the grind. Niggas on my dick more than my bitch, I stay on their mind. There ain't nothing they can do to stop my shine. Uh-uh. This is God's plan, homie. This ain't mine. I play the music loud, so grandpa called me a nuisance. And grandma always gotta throw her 2 cents. I'm the dropout, I made more money than his teachers. Ruthless like the coupe, but I come with more features. I am what I am, you can like it or love it. It feels good to... Газовиков 23! Yeah!